Как зарегистрировать Киви кошелек? Для начала зайдем на сайт w.kiwi.ru. Нажмем «Зарегистрироваться». Далее нужно ввести номер своего мобильного телефона и символ, изображенный на картинке. Затем нажмем «Зарегистрироваться». Мы успешно зарегистрировали Киви кошелек. После этого вам придет СМС, в котором будет указан ваш пароль от Киви кошелька. Попробуем войти в свой Киви кошелек и изменить к нему пароль. После входа перейдем в настройки. Появится страница смены пароля. Вначале введем старый пароль. Тот, который был в СМС. В следующее поле введем новый пароль. И повторим новый пароль. Затем нажмем кнопку «Изменить». Пароль успешно изменен.